Привет, YouTube, с вами Храп, и вы на канале Видеоигр. И сегодня мы будем играть в Geometry Dash. Это такая игра на хардкорчик. Давайте попробуем. Я буду играть на джойстике, хотя тут всего-то одна кнопка. Прыгать. Я чуть-чуть ее попробовал. Музычка, да. Оп. В принципе, весь смысл игры это в хардкорности. Не. Я нажал на прыгать. Теперь я ракета. Давай, Джонни, ты справишься. Мы снова в квадратик. Оп. Я пройду. 61%. Это было близко, Вперед, ракета! Я не знаю, как забрать ту монету. Ой. Я не могу запомнить, где надо прыгать, где не надо прыгать. Давай. Это уже 10-я попытка. Мы сможем пройти. I believe I can fly. I believe I can die the sky. Воу. Отлично. Да, это новый рекорд, по-любому новый рекорд. И... Оп. Давай. Сука. 75%, мы почти прошли ее. Давай. Черт. И полетели. Это было близко, чуть не упал. Давай. Мы пройдем. Это всего лишь первый уровень, он никогда не хватит. Я не могу просто сосредоточиться под такую музыку. Как взять ту монетку? Чуть. Мы это сделаем, чуваки. Мы это сделаем. Главное верить в себя. Оп. Давай, квадратик, давай. Ты у меня не упадешь. Вот. Шикарно. Вот оно. Уже почти. Да как?
Как? Как? Как? Ради вас. Ради вас пройду, точно пройду. И это только первый уровень. Там их штук 10, если не больше. Оп, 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 оп. На кол его! Точно мы это сделаем сегодня, сейчас. Эй, ты отвлек меня. Чуваки, мы это сможем. Мы это сможем. Я уже чувствую победу на вкус. Да, я чувствую этот поток энергии. Ту самую нирвану, ту самую... Да, мы перепрыгнули его, О, все. Ну все, игра, ты нарвалась. Как же мы перепрыгнули вперед? 78%, новый рекорд. Ты просто пройден. Или нет? Начало такое простое, что не хочется вечно переходить. Кнопка не нажалась. Давай, геймпад, не подводи меня. Оу. Я не плачу. Это просто соринка в глазах. Я уже хочу другой уровень. Это никогда не закончится. Давай, давай, давай. Я буду жить, мечта лишь одной, что пройду тебя и останусь самим собой. Вот он, красный этап. Я уже даже не обращаю внимания на эти. Вот. Ну давай же! Я видел, как какие-то ютуберы проходят один уровень более сотни раз. Сотни раз. С ума же можно сойти. Эта музыка меня больше не заводит. Давай. Да. Что это такое? Что это? Никаких тебе чекпоинтов, ничего. Просто если ты умер, сука, будешь начинать сначала. Я люблю эту игру, люблю. И я ее пройду. Это все потому, что музыка играет. Если вы этого не слышите, то это не моя вина. Я просто слышу, что дин-дин-дин. Она как бы говорит: прыгай, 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 прыгай. Взлет, посадка, взлет, посадка, взлет, посадка, взлет, посадка, взлет, посадка, взлет, посадка. Все, игра, ты уже пройдена. Считай, ты пройдена. Я вошел во вкус, ты пройдена. Это уже 63-я смерть. Меня раздражает.
чуть не прыгнул в шипы просто. Да, я нажал. Я думал, мы уже пройдем ее. I hate you, game. Эту усталость невозможно передать. Вроде ты сидишь на одном месте, нажимаешь одну кнопку, но у тебя болит спина, голова, глаза, сердце, легкие, печень, почки. Жизнь, боль. Теперь я понимаю смысл этой фразы. Жизнь, боль, печаль, смерть, разочарование. Я желаю разработчику этой игры проходить ее до конца его дней. Чтобы он играл и мучился. Чтобы он не смог проходить все с первого раза. Чтобы каждый уровень проходил 1000 раз снова и снова. Снова и снова. Снова и снова. А когда он закончит игру, чтобы вышла вторая часть от него же, только из другого мира. И чтобы он тоже ее проходил. Новое кольцо ада. Вы будете играть в нее, а в ней не будет конца. Будет один уровень бесконечный. И одна и та же музыка, которая будет вас раздражать. Сука! Это уже 84. Я не могу проходить по 2% постоянно. Давайте уже, все, сосредоточились, все. Сейчас все 16% последние, которые мы уж еще не прошли, сейчас же и пройдем. Вот просто в этот раз, вот прямо сейчас мы берем, доходим до этих 84% и остальные 16 просто добиваем. На одном дыхании. Да, YouTube? Вперед. Поддержите меня. Хлопайте, хлопайте. Почему вы меня ненавидите? Пожалуйста, хлопайте. Да, вот так. Спасибо тебе. Давай, поддерживайте меня. Крички, вперед, краб, вперед! У-у-у! Мы сможем, мы справимся, мы это сделаем. Посмотрите, какой кураж. Да я просто в огне. This body is on fire, guys. Давай. Вот оно, я чувствую, как мы ее пройдем. Сейчас или никогда. Сейчас, чувачки, или никогда. Видимо, никогда. Почти прошли, давай. Отвлекаться, ничего не говорить, молчи. Ну, YouTube слушай, молчи. Да. Я просто стараюсь не моргать. И когда подходит этот самый момент, я настолько долго не моргал, что просто глаза сами по себе закрываются. И я пропускаю момент прыжка. Там надо прыгнуть на краю. Прыгнешь раньше, не допрыгнешь. Не прыгнешь, умрешь. Почему? Попью чай. Ох. Пока вода кипятится, мы пройдем. Давай, тут поддерживай меня. У-у-у! Вперед, краб! У-у-у! Мы верим в тебя. Взлет. Чайник настолько громкий, что вы его, скорее всего, слышите. Надо быть сосредоточенным на игре, а не на воде. И еде. Давай. Не буду есть, спать, пить и все остальное, пока не пройду эту чертову игру. Хотя бы этот чертов уровень. Он реально чертов, посмотрите, оно же красное становится именно тогда, когда я умираю чаще всего. Дьявол здесь, я знаю. О, да!
Да. Последние 16% оказывается ракета. Давай. Финиш. Oh, fucking yes! 83 раза! 3042 прыжка, 50 минут. Ау. Да. Если вам это понравилось, ставьте большие пальцы вверх, подписывайтесь на канал и приятных вам просмотров.